Бабушка, бабушка, почитай мне книжку. Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова бабушка Надя. И мы продолжаем читать книгу Татьяны Александровой «Домовенок Кузька». Как Кузька очутился в лесу. История у нас сегодня называется «Дождь в лесу». Слушаем. Домовенок начал объяснять, но тут крупная капля стукнула его по носу. Черная туча накрыла лес. Кузька схватил сундучок, прятавшийся в траве, и бегом под высоченную ель. Лил дождь, а Кузька сидел на сухой хвое, будто на половике. Наверное, с тех пор, как ель была еще совсем маленькой елочкой, ни одна капля не упала на землю возле ее ствола. Ветки раздвинулись, и мокрая зеленая мордочка заглянула будто в окошко. «Ты чего спрятался? А ты кто?» «Домовой», — ответил Кузька. «Домовых не бывает, про них только сказки есть», — сказал лесной житель. «Чего пугаешь?» Кузька не стал спорить. Люди и то боятся домовых, а зеленохвостик и подавно испугается. И поминай, как звали, и поминать-то будет некого. «А ты кто? Здешняя неведомая зверушка?» «А вот и нет, не угадал. Еще угадывай». Кузька ответил, что всю жизнь будет думать и не угадает. «Всю жизнь?» — восхитился незнакомец. «И не угадаешь? Лесовик я, леший, вот кто. И зовут меня Лешик. Мне уже 5 веков, а моему дедушке Диадоху 100 веков». «Из огня да в полымя», — подумал Кузька и со страху забился под ель как можно глубже. «Врешь, врешь! У леших клыки до самого носа торчат, язык во рту не умещается, наружу высунут, и живот на сторону мешком висит. Не похож ты на них, нечего на себя зря наговаривать». «Ты перепутал. Это про домовых рассказывают, что у них язык наружу и живот мешком». Кузька онемел от такого нахальства, а Лешик продолжал. «Мой папа выше этой елки. Он в обгорелый лес ушел. Лет на 5 или 50. Как управиться? Дедушка говорит, что там давно хорошего хозяина не было, а без хозяина лес – сирота. Сушь да глушь. Хозяин хорош и лес пригож. Хозяин шагнет, и дело пойдет. Мы с дедом тут хозяева». «А правда, твой дед старый леший лихой злодей? Зря народ пугает, в болоте топит, на деревья забрасывает, детей крадет, коров угоняет, а рявкнет, уши не успеешь загородить и оглохнешь». Сказал Кузька все, что знал про леших, и самому страшно стало. Схватил сундучок и под дождь. Мимо куста растрепыша, мимо рыжки и трясушки, мимо кривобоконькой и сиволапки. Скорей в маленькую деревню у небольшой речки, в лучшую избу, где так уютно, когда за окном непогода. Сколько раз Кузька пел обидные дразнилки дождю, показывал ему язык из-под печки. И вот ливень настиг домовенка в чужом страшном лесу. «Не уйдешь! У-лю-лю-лю-лю!» Заревел поток, потащил, закрутил Кузьку, как щепку, пока рубаха не зацепилась за куст. Хорошо рубаха крепкая, держит своего хозяина. Но и печальному, и страшному приходит конец. Перестал дождь, улетел ветер, каплют капли с веток, шлепают лягушки по лужам. Им хорошо, они знают, куда прыгать. А Кузька так и будет висеть тут, как мокрый лист. Потом как сухой, потом осыпется и замерзнет под снегом. Вот ты где! Что ты тут делаешь?» Возле куста, рот до ушей, стоял Лешик. «Или ты правда домовой, ежели моего дедушку не знаешь?» И Кузька, болтаясь на кусте, услышал,
что дедушка у Лешика добрый, разумный, красивый, зайчиков пасет, птиц бережет, деревья растит. А не знает ли твой дед маленькую деревеньку у небольшой речки? Стуча зубами, поинтересовался Кузька. Дедушка Диадох все знает, Ответил Лешик. побежали к нему. Куст, колючие лапки, отпусти моего друга. Куст зашелестел и еще крепче обхватил домовенка. Говоришь, спас его? Потом тащил его в бездонный овраг? Какой ты хороший, Куст, колючие лапки, спасибо тебе. Ветки отпустили Кузьку. Поклонись Кусту, Шепнул Лешик. он это любит. Пришлось кланяться Кусту. А потом и Куст колючие лапки долго махал вслед друзьям всеми своими листьями и колючками. Вот такая сегодня история про Кузьку. Как он попал под дождь в страшном для него лесу и узнал, кто же такой маленький незнакомец. Оказался это маленький Лешик. И они побежали к его дедушке Диадоху. А что же будет дальше? Об этом вы узнаете, если подпишетесь и поставите себе уведомления. И тогда точно не пропустите новые истории про Кузьку. А пока, всем пока! С вами была бабушка Надя.